Здравствуйте, дамы и господа, с вами артем канал Мистер Вип, и я снимаю э, летсплей со своей подружкой Викой. Вика, Вика поздоровайся. Здравствуйте всем. Так, Вика будет играть за мой э, ник, ну, скин. Будет мне, да, Помогать выполнять задания. Да. У меня шестой уровень, и я... Сейчас мы быстро докачаемся до восьмого. Давай. Сначала нужно завести новых приятелей. Я вряд ли думаю, что я смогу сразу до восьмого уровня, до седьмого. Или так и останется. У тебя тут там проходить. Любое потом удалить можно. Так, Митяр, он... вот тут появились новые прически у девочек, у мальчиков. Вот, одно задание мы исполнили, у нас теперь одно золото. Хорошо. Купить новую комнату. Так, у меня, да, посмотрите, у меня есть VIP. Вот, в углу, Левом углу. Это VIP у тебя нету. Если будет вип, то будет э, светиться золотая коронка. Блин, это ну, VIP у меня. Достичь седьмого уровня. Ну пока мы -то... тогда комнату не будем покупать, да? Вот это запись. Брать мусору соседей. Так, ну давай зайдем к соседям. К Витера, например. А например. Вот. Вот э, у меня в друзьях тоже Вика. Мы играем в одноклассниках. Вот, вот она, Вика у нас. Так. Не у нее 17 -го. Да, я проходила. Так. Показывай мои комнаты. Комната у меня большая. Там много чего Извините, я болею. Недавно взломали, так что я старалась э восстанавливать свои комнаты и одежду покупать. Здесь у mm -hmm. все чисто, нифига у него наград комната. Кафе. Я тут убрала некоторые фрукты, чтобы на свадьбу. Чисто учебный. Это мой кабинет. Подиум. Сломаешь. Вау, офигеть. Это мое королевство. Ну, Вик, давай, выходи, тут у тебя нет. И следующее, я уже мусор убрала. И следующее, это моя оранж... оранжерея. Вот, я тут дерево растила, но полностью не выражала. Остался только росток. Не успела я. Так, ну, идём в следующее. Следующую мою подружку под названием Соляна. бы сломай или а -а -а. а, нет это за деньги ну блин потом если останется Майк все сейчас я исполню последнее тысяча у нас 2000. стало 9191. тысяч это хорошо вот как так какое задание новое появилось угостить коктейлем в клубе. Mm -hmm. Заходим в кубик. <coughs> До седьмого уровня еще осталось 50. Кого? Не 50, 250 вроде. А. Ну, 100 осталось. 100. Теперь, остался, теперь осталось 100. Так. 10 тысяч. Офигеть, уже 10 штук. Да. Это Всё. я, наверное, 10 штук оставлю на другую. Давай Теперь... лучше среди лучших. Попробуем. О, сейчас. ну давай, попробуем. Викомастер по бою. Так, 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 так. Ну, бой, бой, бой. О! Давай. по подушки. Защитка. Ай, защиту не поставили. Сейчас я Это копировать. Здесь можно смотреть. У меня 15. Я же Всё, выиграла. Мы Хопа. Такого, блин, так, ну проиграл, давай. такого красавчика. Так, давай. Задание следующее, я не смогу пройти, потому что тебе нужен мой а сред... уровень. Это нужно начать раб рабочую смену в саду. Неохота. Так, а там еще Посмотрим по новые прически в салоне красоты. Блин, Вика, давай лучше в работе, в работе. Ух ты, какие классные. Во! Э, а что у тебя? Такие глаза, что ли? Ужас! Ты чё? Глаза переменять нужно. Сейчас мы тебя О, сделаем красиво. Сейчас, если Вика сказала, глаза переменять Эти за золото, это. я так и знала. 420. Так. Прически. Эй, Вика, не надо мне на другую прическу. Прическа у тебя так, такая некрасивая. Вот давай. надо мне уродовать. Я тебе не уродую. Фигня. И фигня. И не пытайся потом ее переделать. Не надо, не надо меня вот эту фигню. Давай, убери, убери. Лучше вот эту. Где она? Где она? Стой. Где она? Сюда обратно делай. Стой, а вот, вот, да. Вот это тоже пойдет. А точно. хотя можно было ту прическу, потому что она Нет. стоила 707, ой, 790. Ну ладно, пофиг. Да прическа еле что, что за косички. Шо, О, что? борода и усы, О, давай. Вообще, 24, давай и усы. у вас еще до э, меньше, чем у нас стоит, у нас 35 золота Это богачом нужно быть. О, губы, да. Зачем губы мне изменить? Нет, губы лучше не изменять. Так, э, получается, вот наша прическа была. Вот она. Новая, ну, э, еле какая-то уж. Э, Брови тоже можно не изменять. Глаза изменяем. Бороду можно сделать маленькую. Нет, Нет, вот не это надо. не надо. это бы было красиво, если бы было, было золото. Да. О, господи. Мам, давай, Дед старый. дожди старый. Подожди, может здесь есть какая-нибудь тонкая бородка? Нет. А, нет. Короче. Ладно, выходим. М, готово. Уходим. 8 тысяч осталось. Так. Ну давай мы в этот, в работе, в работу зайдем. школу. Э, маленький секретик. Я ищу в интернете э, загадки наши. Буква и краткая. Или мягкая. Мягкая. Тупит что-то. Кто? Почему тупит? Так. Когда, какого, в, какого вида, вида местоимение мой? Мой. Чё, бля, опри... Как определение? Определительное. Я не знаю. Или какое? Я не знаю, что. Но... тут? Да тупит что-то. Да. Антониус слова враг друг я русский знаю покажите, покажите способ определяя слово воспитание Суфи... нифига не все mm -hmm. они, э, они это уже было есть ты получил три фишки у тебя всего шесть фишек ты чего не заходил в эту Кола? У тебя вон сколько подарок, подарков можно получить? За 75 баллов вот это наберешь а кресло баллов? кожаное. У тебя 8. Набери 275 давай, давай, баллов и 50 золота.